На изменение силы тяги камина влияют размеры топливника и входного отверстия, а также угол наклона задней и боковых стенок топливника, сечение и высота дымовой трубы. То есть высота, ширина и глубина топливника камина должны соответствовать не только размерам комнаты, но также должны соответствовать сечению и высоте дымовой трубы, иначе камин будет дымить. Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Камины согревают человека с древних времен и так же, как и печи, не утратили популярность среди населения и в наши дни. Современные камины бывают разными, например, простыми и сложными, с открытой или закрытой топкой, заводского изготовления или сделанные своими руками, как говорится, на любой вкус и предпочтение. Но какими разными они не были, выбор конструкции камина всегда зависит от площади и объема помещения, в которую планируют установить это устройство. Для нормального функционирования камина в процессе эксплуатации очень важное значение имеет его топливник, точнее его размеры. Размеры топливника камина должны быть пропорциональны основным размерам помещения. Или, если выразиться по-другому, то в большую комнату можно установить камин с большой топкой, а в маленькой комнате с маленькой топкой. Объясняется это тем, что на изменение силы тяги камина влияют размеры топливника и входного отверстия, а также угол наклона задней и боковых стенок топливника, сечение и высота дымовой трубы. То есть высота, ширина и глубина топливника камина должны соответствовать не только размерам комнаты, но также должны соответствовать сечению и высоте дымовой трубы, иначе камин будет дымить. На представленной схеме в таблицу можно увидеть основные рекомендуемые параметры камина в зависимости от размера помещения, в котором планируется его размещение. Для того, чтобы камин работал исправно и не дымел в помещении, рекомендуется придерживаться строго приведенных для удобства в таблицу данных. Тягу камина, а также его теплоотдачу можно усилить путем постепенного напуска внутрь задней стенки топливника примерно на 20 градусов. Верхнюю часть топливника сужают и образуют так называемую горловину, также для усиления тяги. Чтобы избежать перепада воздушных потоков, которые вызывают опрокидывание тяги и дымление камина в помещении, необходимо устраивать газовый порог, то есть дымовой зуб. Форма и размеры этого дымового зуба зависят от конструкции топливника и дымовых каналов. Приведенными в таблицу размерами камина рекомендуется придерживаться, если вы планируете построить камин из кирпича с открытой топкой. Если у вас камин оборудован современной заводской топкой со стеклянной дверкой, то этими размерами можно и пренебречь. В таком случае в маленькой комнате можно установить и камин с большой закрытой топкой, если у вас есть желание, но не забудьте дополнительно устраивать канал для подачи в топку воздуха, необходимого для горения дров. Дополнительную подачу кислорода в топку проводят обязательно, так как для горения дров в камине необходимо большое количество кислорода, а это количество воздуха, которое находится в маленьком помещении, не хватит для нормального горения дров, и следовательно камин не будет работать. Также в таком случае дымовой зуб не устраивает, так как закрытая стеклянная дверка топки камина при горении дров, а также установка металлического колпака на оголовок дымовой трубы, расположенный над кровлей, надежно защитит вас от эффекта обратной тяги. Что такое эффект обратной тяги, почему так важно ее избежать, и самое главное, как можно от нее защититься наиболее простыми и доступными способами, я уже зрителям канала Стройвагон ТВ рассказал в других выпусках на канале. Но так как наша аудитория медленно, но уверенно растет, я во второй части этого видео расскажу и новым зрителям канала, как избежать обратную тягу в бытовых печах и каминах. В городах, где много высоких зданий вокруг, а также в населенных районах, расположенных в горной местности, очень часто возникает еще такое явление, как обратная тяга в дымоходе, в результате которой весь дым из топливника поступает в помещение.
Высота трубы для отвода дымовых газов, особенно над кровлей дома, имеет большое значение, потому что она прямо влияет на силу тяги печного устройства. Неправильно или неудачно выбранная высота трубы над коньком кровли не только снижает силу тяги дымовых газов, но и создает их обратное движение, то есть завихрение воздуха, в результате которой печь начинает выбрасывать дым в помещение. Такое явление называется обратная тяга, и многие из вас знакомы с таким явлением давно. Обратная тяга возникает по причине сильного ветра, который оказывает значительное влияние на движение дымовых газов в трубе. И, как я уже говорил, такое явление, как обратная тяга, особенно часто случается в городах и населенных районах, расположенных в горной местности. Для того, чтобы разобраться в этом явлении, смоделируем 3 случая воздействия ветра на дымовую трубу. Итак, ветер дует строго горизонтально на трубу, и в таком случае он, натолкнувшись на дымовую трубу, изменяет свое направление в большей степени в сторону выходного отверстия трубы, то есть направляется вверх. В результате около трубы происходит разрежение воздуха, и дымовые газы как бы высасываются из дымовой трубы, и сила тяги в таком случае усиливается. Когда ветер дует снизу вверх, тяга в трубе становится еще сильнее, потому что разрежение воздуха, которое он создает возле трубы, больше, чем в первом рассмотренном случае. Когда же он дует сверху вниз, то он задувает дымовые газы обратно в трубу, и они попадают таким образом в помещение. В таком случае большое значение на трубу оказывают и более высокие здания, находящиеся вблизи дымовой трубы, или высокие деревья. Ветер в таких случаях, ударяясь в стену более высоких зданиях или деревьях, рикошетом направляется сверху вниз прямо на дымовую трубу и опрокидывает тягу. Поэтому высоту трубы над коньком кровли для избежания эффекта обратной тяги нужно вычислять уже для каждого случая отдельно. И это не так-то просто, как может казаться на первый взгляд. И в таких случаях уже всем известная схема расположения дымовой трубы над коньком может и не сработать. Но несмотря на все эти трудности, существует большое число простых методов, которые помогают снизить вредное влияние силы ветра на дымовую трубу. Они всем вам известны, например, как установка на дымовой трубе металлического колпака или зонта, способный защитить дымовую трубу от опрокидывания тяги. Также вместо металлических колпаков мастера-печники устраивают перекрытие из кирпича, который также очень хорошо защищает и имеет, кроме того, и приличный внешний вид. Но кроме этого, такой колпак сможет защитить оголовок трубы не только от сильного ветра, но и от размывания и увлажнения дождевыми и талыми водами. Также для избежания опрокидывания силы тяги применяют еще и дефлекторы различных конструкций, которые есть в большом ассортименте в продаже, как говорится, на любой вкус, или можно соорудить без труда своими силами. На этом все. Всем спасибо за внимание. Жду, как всегда, ваших комментов под этим видео. Хочу напомнить вам, что более подробную информацию вы найдете на страницах сайта стройвагон.ру. Тем, кто смотрит наш канал впервые, просим оформить подписку на новые обновления нашего канала. Думаю, что очень скоро встретимся опять в новом выпуске. Ставим лайки, комментируем это видео, распространяем это видео и оформляем подписку.